И меня ожидал сюрприз. Тут вот прям делали дорогу. Эти лесники. Там вот уже вырубка была. Ну, эту дорогу новую какую-то делают. И сейчас вот по дороге иду и сигнальчик. Думал, пробка. Но тут от бубенчика, правда, осколочек. Ну, тоже, значит, возможно, здесь еще кто-то ездил. Может, когда-то и была дорога. Проходим, поищем.